Сегодня будем рисовать вот такой морской пейзаж с волнами и маяком. Начинаю работу с линии горизонта. Размещаю ее на уровне верхней трети рисунка. Теперь намечаю силуэт скалы, на которой будет стоять маяк. И добавляю сам маяк. На уровне нижней трети намечаю большой камень, о который будут разбиваться волны. И еще несколько камней поменьше рядом. Также добавляю такую общую форму для массы брызг. И край волны с правой стороны. Обвожу получившийся набросок клинером. Силуэты камней и брызг нужно будет наметить не сплошной линией, а более легким пунктиром, чтобы готовый рисунок потом выглядел более реалистично. Для раскрашивания будут нужны такие цвета: ярко-красный, ярко-голубой, ярко-синий, очень темный синий, средний коричневый, средний теплый серый и два светлых холодных серых. Начнем с заливки неба градиентом. Внизу возле горизонта будет голубой оттенок. А сверху более темный синий. Делаю между ними как можно более плавный переход. Пока заливка еще влажная, самую верхнюю часть неба можно утемнить еще одним слоем синего. Теперь добавим объем на маяк. Солнце будет светить с левой стороны, поэтому всю правую сторону утемняю голубым и еще немного более темным холодным серым. Край перехода между светом и тенью можно смягчить блендером. Теперь добавим еще более дальние скалы вдали. Так в работе сразу появится глубина. Края силуэтов можно размыть. А верхушку, чтобы она была лучше видна, можно утемнить серым. Ближнюю скалу закрашиваю коричневым. Только по краю со стороны, откуда падает свет, оставляю тонкую незакрашенную полоску. Темно-синим сверху на скалу добавляю немного рельефа. И размываю все это теплым серым.
закрашиваю красным верхушку маяка. И добавляю на него самые глубокие тени темно-синим. Теперь ярким синим заливаю поверхность моря. В процессе можно оставить незакрашенными гребешки нескольких набегающих вдали волн. Самым темным синим утемняю море возле горизонта и добавляю по всей его поверхности текстуру волн. Сверху смягчаю все это опять ярким синим. Внутри вдоль края получившегося всплеска добавляю отдельные мелкие штрихи, чтобы сделать силуэт более легким и похожим на настоящую воду. Теперь, когда силуэт готов, проработаем немного объем всплеска. Утемняю его внизу более светлым холодным серым и добавляю немного текстуры. В этом месте, где волна перекатывается через камни, намечаю направление ее движения такими отдельными штрихами. Сверху добавляю более темный серый. И для оттенка еще немного голубого. Теперь блендером прохожу по краям и внутри всплеска, чтобы смягчить получившуюся форму. Заливаю коричневым камни. Так же, как и на скале, вдоль левого края оставляю тонкие засветы. Внизу под камнями добавляю тени и немного штрихов для текстуры дна. Сверху прикрываю все это теплым серым. И еще слоем голубого. Пока заливка все еще влажная, можно добавить еще немного синего.
На большой камень посадим большую морскую звезду. Она поддержит композицию и будет сочетаться по цвету с маяком. Теперь, как и на скалу, добавим на камни рельеф с помощью темно-синего. Сверху смягчаю текстуру теплым серым. Также по необходимости можно добавить и другие оттенки, например, синий или коричневый, чтобы переходы были более плавными. Добавляю текстуру и на морскую звезду. По краям всплеска можно добавить еще больше штрихов, которые уже оставим четкими. Сделаю тень под камнями более контрастной и заметной. И доработаю еще какие-то мелкие детали. В конце осталось добавить на рисунок еще какие-то контуры и много бликов белой ручкой.
а на небо белым карандашом можно добавить легкие облака. Вот и готовая работа. Ставьте лайк, если вам понравилось ее рисовать. Свои рисунки выкладывайте в Instagram и добавляйте мой хэштег, если хотите, чтобы я их увидела. Первые 15 работ я добавлю в одно из следующих видео.